Srimad Bhagavat, they are telling you the name Chinta Mani Krishna, Chaitanya Rasa Vigraha, Purna Suddha Nitya Mukta, Abhinatvad Bhavanam. So, Srimad Bhagavat is first all, Lord and His name, they are not different, they are the same. Yeah? So, once Narad, he came to his father. His father, what is his father's name? Narad's father's name? Who? Brahma. Brahma. And he came to his father, well, oh my dear father, I heard Lord's and his name is not different. Can you give any proof to me? Yeah, I want some proof. Then Brahma telling, oh, I am only forehead. How can possible I can do glories of this holy name? And his name is not different. Impossible. Well, then, who can to tell to this thing? Well, oh, more than me, Shankar is the Vaishnava Nam Jathasambhu. Shankar is the great Vaishnava. You know, I have only four heads, but Shankar have, how many heads, Shankar? Сколько голов у Шанкара? How many? Five. You have five heads, yeah? Well, Shankar, he can tell to glory of, you know, holy name. Нарада хотел понять слова Шримад Бхагаватам, почему же святое имя не отлично от носитель этого святого имени. Поэтому он пришел к своему отцу. Отца его зовут Брама, как уже сказали. У Брамы четыре головы. И Нарада спросил: «О, отец, объясни, пожалуйста, мне смысл этих слов. Я хочу понять, я хочу осознать, увидеть, что святое имя, оно не отлично от носителя святого имени». Тогда Господь Брама стал сетовать о том, что у него это не получится. Как же я смогу объяснить славу святого имени? У меня же всего четыре головы, говорит Брама. Ты иди лучше к своему брату Шанкаре, которого пять голов. Вот он, возможно, сможет объяснить тебе славу святого имени. So, when they went to Shankar, this name's glory is unlimited, you know. Lord and Lord, you know, his name is not different. You know, his name, glory is so high. How can I have only four head? How can possible I can glory to this holy's name? You know, I cannot do. Well, who can? Well, my Gurudev can speak. Who is the Shankar's Gurudev? Кто Гурудев у Шанкар? Who is the Guru of Shankar? Раз, два, три. Huh?
He's the guru for himself. Krishna. Yeah. So his guru name is the Sankarsan. Yeah, he's Anantadev. Anantadev, he is the Gurudev. Yeah. So we saw Shankar's whole body. What is the ornament of Shankar's body? The snake. Snake. Who is the snake? The snake is the himself, Anantadev. Yeah. Anantadev is the Gurudev. So tell my Gurudev can. Yeah. My Gurudev can speak. What happened? Girlanda. He can listen Harikatha. Haribol? Okay, listen Harikatha. So telling, you know, my Gurudev, he can speak. What is the glory of this holy name? But where this Anantadev, the Anantadev telling, I can not glory of this holy name. I am not very unlimited times. I have, my head is the unlimited, is the, you know, this is the Ananta. My, you know, so many heads. Ananta time, unlimited time, I try to glories to Lord's name. Still I cannot get endless. So I cannot speak what is the glories of this holy name. Then telling, who can speak? Well, who can tell Dharmaraj? Yeah. He can put the Gurudev name after then give away. Gurudev name, you can put Gurudev. Maharaj просит на голову. Все закрыто. Когда Нарада пришел к своему брату Шанкару, у которого 5 голов, говорит: «Дорогой мой брат, пожалуйста, объясни мне славу святого имени, как оно не отлично от носителя святого имени». Чудо в теле. И тогда Шанкара говорит: «А у меня всего 5 голов, я тоже не смогу объяснить славу святого имени. Но я знаю, кто сможет тебе объяснить славу святого имени. Если ты пойдешь к моему Гурудеву, а Гурудевом у Шанкара является Анантадев, у которого бесконечное количество голов, вот он, вероятно, сможет объяснить славу святого имени». Тогда Нарада отправился к Анантадеву. Анантадев говорит, что я с незапамятных времен говорю о славе святого имени, но она бесконечна, я так и не могу ее закончить, я не смогу тебе объяснить это. Он говорит: ты иди лучше к Ямараджу, и Ямарадж тебе объяснит славу святого имени. Ямарадж is the himself dharma, you know, himself dharma, form of dharma. So they went to Dharmaraj. Yeah, he is himself dharma. What language? Dharma is the himself is the religion. Yeah, he is the religion, form of religion. And when Dharmaraj, well, I cannot speak, you know, the glories of this holy name. So who can? Well, okay, you can go to, you know, this is the south. There are the 4 gates. Dharmaraj there. The 4 gates. You can go to south gate, you know. You go to south gate. There is the, you know, he gave to punish to his sinful activities. He gave to punish to there. And when you go south gate, then he saw there is so many sinful activities person. And the Jamdut, they are gave to punish to them. Very badly they are gave punished, you know. They are shouting, "Save us, save us, save us." And when Narada, he went there, and when he saw how they are punished to this sinful activity person, then Narada became so afraid. Then telling Nitai Gauru Premanande Hari Hari. So when very loudly he shouted, then Hari and Hari's name is no different. And when there are all sinful activities, Hari listening this Harnitai Gauru Premanande Hari Hari, when they are listening this name,
all these hellish parts became free of these sinful activities. And then everybody go to Vaikuntha. Then Dharmaraj asking Narad, are you understand? This Lord's and Lord's names are not different. When only their ear, you know, go to this Lord's name, then everybody liberated. So Lord's and Lord's name is the not different, is the same. Анантадев отправил Нараду к Ямараджу. Ямарадж является одним из махаджан, великих преданных. И он является творением религии. Вот он обязательно объяснит тебе славу святого имени. Когда Нараду появился там у него, во дворце, Ямарадж ему не стал объяснять словами. Он говорит, ну хорошо, Нарада, если хочешь узнать, то иди к моим южным воротам. За южными воротами как раз находится ад. И Нарада, когда там появился, он увидел, как миллионы грешников наказывают, как они истошно орут и плачут там. И Нарада, увидев всю эту картину, он испугался и закричал, «Не таи, гора, гарибо!» И все исчезли, все грешники исчезли из ада. Тогда Ямарадж сказал, «Ну что, Нарада, ты понял теперь, что нет разницы между и святым именем, и носителем святого имени?» То есть они фактически получили даршан Господа и избавились от всех своих грехов. И все попали на Вайкунху. Then what happened? Jamaharaj told to Narada, are you sure? Yeah, I told. Are you sure? The Lord's and Lord's name is not different. So when only this hearing this Lord's name, then everybody becomes liberated. Yeah? So is that this name and Krishna, they are not different. Поэтому Кришна и его имя, они не отличны. Даже слышать Кришну, это то же самое, что и видеть Кришну. Yeah, like this, if I am coming to Moscow, yeah, I am from India to, I want to come to Moscow, I want to somebody meet to Madhavananda Prabhu, like this, I want to meet to Madhavananda Prabhu. So when I came from to India, then first I know to him name, which person I want to meet to, yeah. So first I know to this, this Madhavananda Prabhu, but then asking who is staying where, Moscow, and which place, then telling, oh, that place. Now, which number, this is the house number, is this. So, when I came from to India, and meet to the whom, first I know to his name, then I can meet to them. Like this, if I want to meet to Lord, so necessary, I am not who is the, that person. No, I am who is the, this. Who is the, this? Radhe. Yeah, and Krishna. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So I know to his name, then I can try to hide out. This hand, keep to your hand. Why your hand this thing? This stick, keep that down. Если бы, например, мне нужно было найти Мадхавананду в Москве, что мне для этого нужно? Мне нужно его имя. Тогда, зная его имя, я уже буду знать, о, он, например, в Москве живет. Такой-то Мадхавананда живет в Москве. Такой-то Мадхавананда, потом уже выясняется адрес, на какой улице, в какой доме, в каком квартире. Но все начиналось именно с имени. То же самое, если я хочу найти Раду и Кришну, что мне для этого нужно? Мне нужно прежде всего их имена, и они уже выведут на все остальное. So Vishwanath Chakra Thakur is telling, Aradhya Bhagavan Brajesha Stanaya Taddham Vrindavanam Ramya Kachid Upasana Brajavasu Vargena Yakalpita. So they are telling, Aradhya Bhagavan Brajesha Stanaya. First know, who is the our worshipper deity? Then who is the our worshipper deity? Well, Aradhya Bhagavan Brajasatane. Our worshipper deity only Brajananda Syam Sundar. Yeah? Only Syam Sundar, only our worshipper deity. Well, where he stay?
Hari this house name Vrindavan. Yeah? Vrindavan. Oh, Vrindavan is staying in Vrindavan. How you can worship it? Well, how this Braj Gopis, you know, who is mood they are worship to Krishna, this is the mood. Well, who is this is the Siddhanta, who is philosophy? Well, Sriman Mahaprabhu. See Chaitanya Mahaprabhu, this is the philosophy of Chaitanya Mahaprabhu. So then I can try to attend to him. So who is our worshipability? Is the Brajan Nandan Syam Sundar. Not only Brajan Nandan Syam Sundar, he the Radhe Krishna. Not only Krishna, he the Radhe Krishna. So this is the Hare Krishna, Hare Krishna, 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 Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare. Например, кому мы поклоняемся, чтобы для того, чтобы достигнуть Кришну? Как помогает имя? Например, я поклоняюсь кому Кришне? Враджендра Нандане. И тогда и мне говорят, Радхе Бхагаван, Раджеша Танаяста Дхама, Вриндавана, Храмьякам, Читупасана и так далее. Я поклоняюсь Господу Кришне. Кому? Какому Кришне? Враджендра Нандане Кришне. Говорят, где он живет? Уже во Вриндаване дальше открывается информация. Как ему поклоняться? Так как гопи поклоняются Рамьякам Читупасана. Где об этом написано? Шримад Бхагаватам. Кто об этом говорит? Чайтанья Махапрабху. Мы поклоняемся не просто Кришне, а Радхе Кришне. Поэтому нам помогает мантра Харе Кришна, Харе Кришна, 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 Харе Харе. Харе Рам, Харе Рам, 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 Харе Харе. So our scripture telling Харе Нам, Харе Нам. Hare Nama Iva Kevalam Kalau Nasteva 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 Gatiragana. So you are always chanting this holy name. Okay. Now yesterday you heard glories of Gurudev. Yeah? Our Gurudev, some Guru Tattva and some Gurudev glories. Today also you try listening some glories of Guru Tattva and Guru Tev, then you can hear some glories of this holy name. Yesterday, this Prabhupada name? Pranavalla Prabhu. Come here, telling some Guru Tev, Guru Tattva and Guru Tev. Come. Maharaj. Come here. Guru Tev, first time. You know, our scripture telling that every day you can listening, you know, glories of Gurudev. Every day you can listening glories of Gurudev. Without mercy of Gurudev, you cannot attend to Krishna. So all scripture, so every day, you know, every day, many time, when you start to our bhajan, you know, so first, even before Mangala Arati, you are singing. What is singing? Sansara Dava Nalali Naloka Tranaya Taruta Nanadana Prapta Satalana Gunarna Vasa Bande Gurasri Charanara Hinda. So when early morning, when you starting, you know, first you start to what? Sansara Dava Nalalita Loko. First you starting to Bandana Gurudev. First, you know. And when you give Jai, you know, when you give Jai Dhani, what is the first word? Jai Sri Sri Guru. Jai Sri Sri Guru. So there are two times telling Jai, not Sri Jai. No? Glory of Jai Sri Sri Guru, then Gauranga, then Gandharvika Radharani, then Giridhari. Yeah? So first you can start to Jai, first Jai Sri Sri Guru Gauranga, Gandharvika Giridhari Sri Radha, Vinod Vihari Juki. Jai. First you start to Gurudev. So scripture telling every day,
necessary you can listening to glories of Gurudev glories. Yeah, so every day. So when you try to tell him Gurudev glories, then what happening? Gurudev, he gave to mercy to us. Yeah, mercy of Gurudev, then you can persevere chanting this Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Говорят о том, что гуру своего нужно прославлять каждый день. Просыпаемся, первым делом мы прославляем своего гуру, поем гурваштаку утром. Там сарадава на удалоку. Мы повторяем джайдвани, я тоже говорю. Джай ши ши гуру, потом гауранги гандари кагири дари. То есть все начинается именно с прославления гуру всегда, и тогда гуру подарит нам свою милость. Кришна. Опять меня поймали врасплох. Шрила Гурудев дарует милость необычную, трансцендентную. Когда мы получаем наставление гуру, и вместе с этими наставлениями мы получаем силы для того, чтобы идти к Радхе и Кришне. По его милости мы избавляемся от всех своих несовершенств. Только благодаря духовному учителю мы сможем хоть как-то вообще, в принципе, осознать, понять духовную реальность и приблизиться к этой реальности. Потому что сами мы по себе не обладаем никакими качествами. У нас нету ни опыта, ни знания, чтобы как-то хоть на миллиметр приблизиться к Радхе и Кришне. Только по милости духовного учителя, квалифицированной личности, мы сможем соприкоснуться с этим, с этой реальностью, с духовной реальностью. И по милости нашего Шрилы Гурудева, по крайней мере, ну, наверное, многие бедные ощущали вот это чувство, когда духовная реальность, она как бы, Гурудев, он тебя погружает в эту духовную реальность. И не имея даже знания, опыта, мы можем ощутить это как-то. Это вот сила личности, которая обладает такими качествами. Говорил вчера. Магена Тимранасия, Магена Шулакая, Чакшурумлитамина, Тасмайши, Гурава Намаха, Манчака Патрапеща, Крипта Симпалевача, Атидана Павена Пьявичная, Пьявина Намаха. Прежде всего, предлагаю свои смиренные поклоны моему духовному учителю. И Кирилл Правишну Вишнупаду Парамахамса Парамаради Гуртур Пангаваячая Штатараши Шимат Бхактивинанта Нараяну Госвами Махараджу. Также моим шикша учителям Шишима Шридхара Махараджу, своим старшим преданным. Все наши Рупану Гуру Варги, также всем собравшимся преданным Вайшнава, Вайшнаве, гостям. Я вчера был далеко, но внимательно слушал,
как вы все прославляли Шрилу Гурудева. Очень-очень был радостен, потому что всегда очень приятно слушать прославление своего гуру. Моего духовного учителя зовут Шри Шимад Бхактивинанта Нараяна Госвами Махарадж. Мне повезло слышать прославление его от многих-многих старших вайшнавов. И я очень много слышал о Шри Шридхара Махараджи, о моем гуру. Я хочу кое-что рассказать сейчас тогда, что говорил Шри Шридхара Махарадж. В Перми Шри Шридхара Махарадж говорил такую вещь. Прежде всего, вы должны понимать, что значит имя вашего духовного учителя. Шри Шимад Бхактивинанта Нараяна Госвами Махарадж. Его называют Шри. Здесь этому очень много значения. Но прежде того, что он по себе прибежище всей красоты. И Шри Шимад Махарадж пояснял, что однажды Нарада Муни сказал, что есть четыре качества, которые не дают человеку приблизиться к духовной реальности. Если у него с детства есть рождение в хорошей семье, если он получил хорошее образование, если он красив телесно, если у него есть богатство, то практически нет никаких шансов, что он так или иначе приблизится к Господу. Но, говорит Шри Шимад Махарадж, посмотрите на нашего гуру, Шри Шимад Бхактивинанта Нараяна Госвами Махарадж. Он был очень красив. Он очень был красив и в том возрасте, когда мы его повстречали. И был он очень прекрасен и в то время, когда был молод, и когда был мальчиком. Всю свою жизнь он был очень-очень красив. Он нас учил чему-то, что-то мы получили. Например, он всегда нам говорил, сидите очень прямо. То есть, всегда спина его была всегда очень-очень прямая. Даже когда, я помню, приезжал на последний фестиваль 2010 года в Москву, вроде бы, он являл лилу болезни, но при этом всегда был очень-очень прям. Всегда-всегда говорил очень громко, очень красиво. И было необыкновенно. Необыкновенно было видеть просто его. Недаром говорят в писаниях, мы часто вот сегодня только пели, что просто один взгляд на возвышенную личность уже полностью очищает. Поэтому у меня была Шри Шимад, еще поясняется, не просто красота, материальная красота, но такая красота, при виде которой все ваши материальные качества очищаются. Он получил прекрасное образование, вот, он был богат. Говорят, что у его семьи был огромный сад манго, и который этот сад просто настолько не было необходимости для пропитания, что просто раздавали всем. В этом как раз саду мой Гурудев, он изучал Писание. Он родился в прекрасной брахманической семье, и хотя с детства поклонялся Шри Шри Рама Ситараме, но после того, когда встретился его духовного учителя, он полностью отдал свое сердце поклонению Шри Шри Рады Кришне, Радвинод Бихариджа. Его имя Нараяна, что означает, что он защитник всех в материальном мире. Неважно, в какой находится человек в стране и родился, либо какой нации принадлежит, Нараяна означает, что он прибежище для каждого. Это может быть индус, это может быть американец, это может быть русский, неважно. Когда наш Шрила Гурудев как раз начал давать посвящение всем тем, которые находятся вне Бараты. Если бы не милость Шри Шимад Бхактивинанта Нараяны Госвами Махараджа, мы бы ничего этого не получили. Поэтому имя Нараяна, тот дает прибежище всем и каждому. Его имя Госвами, потому что он отрешен от всех шести видов материальной привязанности. Еще можно много-много всего говорить, но сегодня хочется слушать Шри Шридхара Махараджа, поэтому я в этом месте останавливаюсь. Единственное, что закончу, что все остальное в мире, что так или иначе получено было мной, подобно битому стеклу, сравнить с тем нектаром, который я получил от своего Шрилы Гурудева. Шрила Гурудев Нараяна Махараджа ки. Он же короче припасен ключи Патитана, по мне вообще не пьем на мой маха. Скажи, что
Намо Вишнупадая Гуру Крипа Рупине Шишипад Бхактивиданта Неми Итинамине. Намо Вишнупадая Радика Приятмане Шишимад Бхактивиданта Нарайна Итинамине. Намо Вишнупадая Кришна Приштхая Бутали Шимате Бхактивиданта Свамине Итинамо Намаха. Гуравы Гаурачандрая Радика это дала и Кришна, Кришна Бхактая, Тат Бхактая, Намо Намаха, Шри Кришна, Читание Прабу Нитянада, Шри Адвайта, Гадат, Хорошо, Садиши, Гур Бхактавринда, Хари Кришна, Хари Кришна, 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 Хари Хари, Хари Рам, Хари Рам, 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 Хари Хари. Прежде всего предлагаю поклон моему дорогому Дикши Шикша Гуру, Ом Вишну Патушта Тарашата, Шипат Бхактивиданта Неми Махараджу, также моим дорогим духовным дедушкам Нити Лила Правишту, Ом Вишну Патушта Тарашата, Шишимат Бхактивиданта Нарайани Махараджу, Нити Лила Правишту, Ом Вишну Патушта Тарашата, Шишимат Бхактивиданта Свами Махараджу и Ом Вишну Патушта Тарашата, Шишимат Бхактивиген Бхарати Госвами Махараджу. Также всей нашей Гуру Парампари, Божественной Чите, всем собравшимся Вайшнавам, Вайшнаве во главе с Пуджипачидар Махараджу, мои поклоны. Если мы посмотрим на шастры, то что там говорится? Там говорится, что нам обязательно нужен Гуру. Почему? Везде, во всей нашей деятельности, нам нужен совет каких-то людей, которые понимают какой-то смысл в деятельности, которой мы занимаемся. Если мы занимаемся музыкой, то, естественно, нам нужен учитель, который может нам помочь. Как бы это естественно. Но если нам нужен, если нам необходимо бхакти, если мы хотим Господа, то, соответственно, тоже нам нужен учитель. Почему? Что такое бхава-бхакти? В шастрах говорится шуда-сатва-вишеша-тма. Что значит шуда-сатва-вишеша-тма? Бхава-бхакти — это феномен, который состоит из шуда-сатвы. Что такое шуда-сатва? Это совокупность хладини и самвид-шакти. И каким образом она попадает к нам в сердце? Через сердце другого вайшнава, возвышенного. И получить мы можем, если у нас есть гуру. В шастрах говорится «Прадхаманту гурум пучам таташчаевам марчанам курван ситхим авапнути хи аньятханиш паламча аббавет». Кришна сам говорит «Сначала вы должны поклоняться гуру, потом поклоняться мне. Пренебрежение этим процессом не принесет никакого результата». То есть сам Кришна говорит «Вы должны найти гуру, вы должны поклоняться ему, потом мне. Если вы будете делать иначе, то результата не будет». И есть четыре вида гуру. Это дикша гуру, шикша гуру, Варна-Прадаршака Гуру и Чайте Гуру. Варна-Прадаршака Гуру — тот, кто приводит нас, знакомит нас с Богом более-менее, со знанием Кришны, или приводит нас к Гуру. Кто такой Гуру? Шикша Гуру Китаджани, Кришна Расварупа, Антарьями Бхакташредха, Иду и Рупы. Шикша Гуру — это внутренняя природа Кришны, это Сварупа. И в своем облике Гуру он проливает милость на людей. И Шикша-гуру, он не отличен от Господа. Дикша-гуру, он тоже не отличен от Господа. Чайтя-гуру — это гуру, который пребывает у нас в сердце, как параматма. И он нас учит изнутри. Дикша-гуру, что он делает? Он дает мантры, посвящение. Но какие? Из чего состоит дикша? Из Бхагават-самбанха-гьян и Бхагават-сварупа-гьян и Бхагават-самбанха-хришеш-гьян. То есть, когда мы получаем дикшу, что происходит? Мы начинаем осознавать наши отношения с Господом и его облик, как он выглядит. Это дает дикша. Шикша что дает? Мы начинаем понимать, гуру нам объясняет, как мы должны служить ради Кришны, как мы должны служить божественной чите. И гуру, они друг от друга не отличны. Как вчера Махарадж очень нектарно объяснял про стих Ачарьи Мамбиджаньян, где говорится, что гуру и Господь, они не отличны друг от друга. Как это мы можем понять? Везде в шастрах, да, говорится, они не отличны. Но в каком смысле не отличны? Надо вешать, пожалуйста, буквы. Они все равно упадут через 5 минут. А я уж повесил. В каком смысле они друг от друга не отличны? В том, что гуру — это самый дорогой преданный Господа. И гуру, что он делает? Он постоянно служит Господу. В этом смысле он не отличен. Есть два вида невежественных оскорбителей. Первое, они считают, что «мне не нужен гуру, я сам, я молодец, я могу достигнуть всего, ну, Господа тем более, я могу сам, мне не нужен гуру». Второй вид думает, что «вот говорится, что гуру и Кришна не отличен, зачем мне поклоняться Господу,
когда я могу поклоняться гуру. Это и то неверно, и то является оскорблением. Чему учит гуру? Главная обязанность ученика – это следовать наставлениям своего гурудева. И все наши ачарьи, настоящий гуру, он всегда говорит, вы должны служить ради Кришны. И поэтому мы должны следовать наставлениям и служить Радхе Кришне. Какой должен быть гуру? Какой это должен быть, какая это должна быть личность? Если мы хотим продвигаться в духовной практике, то, соответственно, наш гуру, он должен быть, соответственно, квалифицированным. Он должен быть, в шастрах говорится, что утамадхикари он может вас привести. Есть три вида утамадхикари. Есть Бхагават Паршада Деха Прабдха Нирхуда Кашай и Мурчита Кашай. Первое — это те, кто уже обрели совершенное духовное тело. И в шастрах приводится пример, как, например, Нарада Муни, вот в своем этом воплощении, где он путешествует по всем мирам, это Бхагават Паршада Деха Прабдха. Дальше Нирхута Кашая. Это тот, кто, он уже избавился от всех привязанностей, но еще находится в теле, но у него уже ничего нет, никаких самскар. И в шастрах говорится пример Шукадев Госвами, это Нирхута Кашая. Третья — Мурчит Кашая. Это тот, в ком еще есть семя, ну, вот этих вот греховных поступков, но мы не можем думать, что такой вайшнав, он может упасть. Нет. В шастрах говорится, что, например, если горчичное зернышко его пожарить, смешать там, не знаю, со специями, с чем-то, положить их в муку, потом вытащить и посадить, оно не прорастет. Как бы это невозможно. И таким же образом вот это семя греха находится в этих вайшнавах. То есть оно не прорастает, это невозможно. И если у нас нету таких вайшнавов, проявленных на земле, то есть другой вариант. Мы можем принять Мадхья Мадхикари. И кто такой Мадхья Мадхикари? Он имеет четыре качества. Према, Майтри, Крипа, Упекша. Према — это любовь к Господу. Какая любовь? У него нет желания наслаждать кого-то, других или себя. У него единственное желание — наслаждать Господа постоянно. Он все свое время занят в служении Господу. Майтри — он дружит с преданными. Это не то, как обычно у нас бывает. Если нам что-то не понравится, пусть это будут даже преданные, мы можем сказать, да вообще, что ты за человек такой? Вообще, ты нехороший, ты мне не нравишься, я хочу с тобой общаться. Нет, Мадхья Мадхикари так себя не ведут. Для них преданные очень дорогие, и они с ними дружат. Дальше крипа. Что значит крипа? Когда преданный такого уровня, он встречает кого-то, кто находится, ну, Каништхадхикари или меньше, он не относится к ним с пренебрежением, с недовольством, он проявляет милость, всегда милость. И упекша. Если он встречает материалистов или людей, которые плохо настроены к бхакти, к вайшнавам, тем более к гурудеву, он избегает общения с ним. И что мы должны делать? Вот, допустим, нашли мы такого, ну, гуру, который бы подходил под эти принципы, под эти критерии. Что нам делать? Как нам получить результат? В шастрах говорится, что нужно повторять святое имя, и будет все хорошо. Но гуру, он совершенен, настоящий гуру, он совершенен. И он может дать все сразу. Он может дать прему, он может избавить нас от всех оскорблений. Но что для этого должно быть? Для этого должна быть сильная лобха, сильное желание. Если нет этого желания, то, естественно, Кришна, гуру, он будет ждать. Но что сделать, чтобы получить эту лобху? Говорится, нужно повторять святое имя. Но мы часто можем увидеть на своем примере, что мы не всегда можем повторять святое имя. То есть мы как бы повторяем, но о чем мы молимся? Мы можем молиться о машине, мы можем молиться о квартире, о жене, о муже, еще о чем-нибудь. Но вот о бхакти, ну это, конечно, хорошо, но не настолько, чтобы пока об этом молиться. То есть как бы это отодвигается. И что сделать, чтобы получить эту лобху, чтобы можно было молиться? Нужно служить. Нужно постоянно занимать себя в служении гуру и в служении вайшнавам. Почему? Потому что что говорит Кришна? Что он говорит Удве? Ты дороже мне, чем сам Брама, ты дороже мне, чем сам Шива, ты дороже мне, чем Лакшми, ты дороже мне, чем вся моя жизнь. А кто такой Удва? Удва — это приматура бхакта. Есть несколько разновидностей основных преданных. Это према бхакты, шуда бхакты, Гьяна Бхакты, Премапара Бхакты и Приматура Бхакты. Выше из них Приматура Бхакты, и это Удава. Удава — представитель Приматур Бхакт. Это самые высшие преданные. Но кто такие гопи? Гопи, они не входят ни в один из этих.
перечисленный мною состав, они даже преданными не считаются. Это самые возвышенные личности на всей планете. Они дороже Кришны, более дороги, чем все. Особенно Шримати Радхарани. А кто больше всего дорог для Шримати Радхарани? Это Манджари. И что говорит Кришна в Бхагавад-гите? Если ты предложишь мне листочек туласи и воду, я уже не смогу расплатиться. То есть я чувствую себя уже обязан. Это для себя. Но преданный для него еще дороже. Удава самый дорогой. Но что делать, если служить Манджари? Что делать, если служить самым высшим существам? Тогда Кришна, он просто... Он не знает, что делать. Он ходит за такими преданными по пятам и собирает пыль с их стоп. Потому что Кришна, он ничего не сможет, он ничего не может дать за такое служение, когда мы служим Манджари. А кто это Манджари? Это наша Гуру Парампара, это наша Вайшнава, это наш Шрила Гурудев. И как мы можем служить? Самое лучшее служение. Есть люди, которые постоянно находятся рядом с Вайшнавом. Они могут стирать его, готовить, убирать, что-то еще делать, приносить. Но это не самое высшее служение. Больше всего Гурудев доволен, когда мы выполняем его наставления. Была одна история со Шрилой Сарасвати Тхакур Прабхупадой. У него был ученик, его личный севака, он ему постоянно готовил. И когда Шрила Сарасвати Тхакур Прабхупад ушел из этого мира, все ученики его собрались, чтобы прославлять его. Там было много проповедников. Они постоянно говорили катху, то есть они учились, они профессионально это делали очень красиво. И вот этот вот ученик, вот этот вот севака, который ему готовил постоянно, Кришнадас, вот Кришнадас, он как бы переживал, и он подумал, что, наверное, мой Гурудев обманул меня, потому что как бы я ничего не знаю, я не знаю сиддханты, я не знаю, что сказать. И на другой день, когда шло это прославление, все ученики вышли, они говорили превосходно, в принципе, это было понятно. Они профессионально говорили катху, это было очень красиво, очень сладостно. Но потом, когда вышел вот этот вот Кришнадас, он говорил так, что все просто пооткрывали рты. Почему так получилось? Он не изучал сиддханты, он как бы не проповедовал, он просто служил своему гуру, он просто со всем сердцем он служил. И у него пошла эта катха, то есть сам его Гурудев говорил через него. Это говорит о чем? О том, что если мы будем служить с полной верой, с единственным желанием удовлетворить своего гуру, своего Гурудева, тогда будет прогресс, тогда будет продвижение. И что говорил наш дорогой Шри Шримад Бхактивинода Нараяна Госвами Махарадж? Он говорил: «Я увижу, как вы меня любите, когда буду видеть, как вы сотрудничаете друг с другом». Какой смысл, как мы можем назвать себя учениками, если мы можем критиковать других преданных, если мы можем ссориться с ними? Гурудев говорил: я приеду в то место, я приеду тогда к вам, в вашу сангу, когда вы друг с другом будете ладить, когда вы друг с другом будете дружить. Если вы не дружите, я не приеду к вам. Но если вы друг друга поддерживаете, дружите, тогда я всегда буду с вами. Пусть даже я буду где-то в другом городе, но я все равно буду с вами, если вы будете дружить. Что Гурудев говорил? Вы должны слушать друг друга. Что значит слушать? Вы не должны навязывать друг другу свое мнение. Вы не должны заставлять кого-то верить и слушать то, что вы говорите. Вы должны слушать друг друга. Вы должны почитать вайшнав, терпеть. Что значит терпеть? Не ждать от них чего-то, того, что вы хотите. Если вы это не получаете, злиться на них. Нужно терпеть, принимать. Ценить. Что значит ценить? Ни в коем случае не критиковать. Не искать ничего плохого в вайшнав. Почему? У нас у самих много, очень много анарг. До уровня ништхи они сохраняются, они цветут более-менее. Особенно если мы совершаем нам аппарат. И они у нас так, как просто сад ботанический. И что происходит? О чем мы молимся? Когда повторяем махамантру, мы просим: пожалуйста, Кришна, прости мне мои оскорбления, дай мне возможность продвигаться, прости то, что я делаю. Но как Кришна может простить нас, если мы сами не можем простить других? Если мы видим, вот у того, вот он делает неправильно это, а этот делает плохо вот это. Как Кришна может не обращать внимания? Но вот если мы не обращаем внимания на недостатки других, даже если они есть, тогда и Кришна не обращает на наши. Поэтому мы должны помогать еще друг другу.
Если мы видим, что у кого-то что-то не получается, мы не должны говорить, это у тебя плохо, мы должны помогать. Тогда Гурудев будет доволен. Когда мы не будем ссориться друг с другом, когда будем поддерживать, Гурудев, он обязательно будет рядом всегда с нами. Мы всегда будем чувствовать его близость. Ванчикал патрубиш чакри пасинду бивача пасинданату фёвэшанту. Last is what's it all? They will be happy if we will cooperate each other, help each other. They will be happy. It's more important to follow Vani, not Bapu is important, but Vani follows rational group. I can tell, you know, this is the new, now she's the new, no, so much old, she's the new. But if you try to listening and try to always speaking, if you don't to practice, you cannot tell any time. So necessary, Mahaprabhu tell, Jare dekha tare kaha Krishna upadesh. When you saw anybody, you can try telling to Krishna katha, then you can practice. Without telling Krishna katha, when meeting, you are talking, how are you, how you are a friend, what you made, what business, you know, you are doing, talking so many things about this material thing. But Mahaprabhu tell, no, when you meet to somebody, you try telling to Krishna. Loudly. Махарадж говорит, вот вы новенькая совершенно. Махарадж сказал, что вот вы новенькая совершенно, еще мало пока знаете. Для того, чтобы хорошо говорить, для этого нужно говорить очень много. То есть даже чем больше мы будем практиковать, тем больше мы будем объяснять это другим людям, тем быстрее у нас появится способность изложить правильно мысль, сконцентрироваться, изложить все, что ты хочешь. То есть, и он сказал, что Махапрабху нам дает указания, когда мы встречаемся с людьми, не разговаривать о бытовых темах, не спрашивать о том, как дела, а разговаривать больше стараться о Кришне. То есть Махарадж хочет дать совет о том, чтобы как можно больше стараться объяснять другим людям, тогда быстрее появится это качество. And you know, time of Prabhupada, you know, time of Prabhupada, you know, that time, you know, no temple. Prabhupada sent to all disciples, you know, go to door, like this Mahaprabhu sent to Nityananda and Haridas Thakur. Prabhupada also sent this all this disciple door to door and telling, you know, called begging. Not begging is the not main thing. You can preach. This is the make some excuse, go to begging. But more main thing is the you telling Krishna Katha. And this way Prabhupada disciples go to and they are telling Harikatha to everybody. Tell Harikatha to everybody. И как Шрила Бхактисиддханта Сарасвати Прабхупада начинал свою проповедь, он отправлял своих учеников, по домам за милостыней. Но на самом деле этот сбор милостыни был предлогом. На самом деле он под этой формы хотел, чтобы его ученики больше занимались проповедью. То есть он им давал указания о том, чтобы они ходили по домам и каждому старались что-нибудь рассказать, объяснить. Хорошо. So, always Gurudev told, you know, when Brajmandal Parikrama, Navadvi Parikrama, every time Gurudev came, when you coming, you bring minimum 10% more you can bring with us. Gurudev always tell, Navadvipa Parikrama, Brajmandala Parikrama, always Gurudev tell. Last message, you bring minimum 10%. How bring to 10%? When telling Harikatha. Yeah? When telling Harikatha, try to bring to somebody. So this way your complete life is the Harikatha, your life. И Гурудев нам на картике, помните, что говорил? Он говорил, что мы привезли по 10 человек. Куда эти 10 человек возьмутся? Только в том случае, если мы будем рассказывать кому-то Харикатху. Вот так наша жизнь будет состоять из Харикатхи, когда мы будем выполнять его указания. Хорошо. Да, и мы в нашем центре проводим программу по воскресеньям, где мы можем говорить Харикатху, каждый может учиться. Как говорится. У меня нет такой памяти и такой хорошей подготовленности, как у Диди. Мне нужно готовиться, чтобы правильно, хорошо сказать по седанте. Я скажу так немножко от себя. Все мы в этой жизни очень
в этом мире очень сильно страдаем. Роману Ванте, Канакум, Пагьева Джива, Гуру Кришна Прасады, Бхактилата Биджа. Мы скитаемся, и я скитаюсь, все скитаются по этой вселенной, очень сильно страдаю. Но когда мы приходим, пожалуйста, включите свет, у нас видеосъемка. Но когда мы приходим к вайшнавам, они облегчают наше страдание. Самсара давно надоел лока тряная карма ганаганатам. Вайшнав, он похож на вот эту тучу, которая очень-очень знойный, знойный жаркий день, она прилетает, а нам так плохо, нам очень хочется пить. И эта туча, она прилетает, и мы так сильно, мы горим в этом материальном, в этом океане материальных страданий, нам очень-очень плохо. Очень много страданий приходит, мы знаем их 7, больше даже. И мы горим в этом океане, и вот вайшнав, он похож на вот эту тучу, которая приходит и проливается тучей, проливается дождем, вот это вот, и приходит вот это вот охлаждение, нам становится прохладно, жар весь уходит, и страдания, они начинают отступать. Вот что происходит, когда приходит вайшнав. И также вайшнавы пришли и в мою жизнь. Они пришли, и вот эти страдания, они начали отступать. Стало намного легче дышать, стало намного легче жить. Когда мы получаем мантру, наша жизнь просто потрясающим образом меняется. Когда мы получаем мантру от вайшнава, мантра, она, мы можем много жизней повторять эту мантру, 30, 40, 50 лет, но это повторение, оно приводит к сукрити, которая потом приведет к вайшнаву. Важно получить мантру от вайшнавы. Это подобно тому, как растут баньяновые деревья. Я часто рассказываю эту историю, когда люди хотят получить махамантру, хотят получить посвящение. Баньяновые деревья, они растут, и семечки, они падают на пол, они не прорастают на земле. Но когда их съедает птичка и потом какает этой семечкой, извините за такие подробности, и потом эта семечка прорастает. И мы можем видеть, что баньяновые деревья, они растут везде, и на крыше, и где только угодно. Почему? Потому что семя получило вот эту вот энергию, вот эту вот силу от птички, от тела птички, и тогда это семя легко прорастает. Подобно этому, когда мы получаем мантру от вайшнав, эта мантра начинает работать, сердце начинает очищаться, и потрясающие изменения происходят с людьми. Я вижу, как люди получают харинам, потом проходит год, они приходят к вайшнавам опять, и это удивительно, они приходят, они все помогают. Они спрашивают, что делать, они служат, они, у них удивительным образом меняется сознание. Человек, когда пил, курил, сидел в тюрьме, а тут он сидит и плачет на лекциях. То есть это вайшнавы творят просто чудеса, потрясающим образом меняется жизнь человека. А если мы служим вайшнаву, если мы сделаем вайшнава своей жизнью и душой, если он станет наш гуру девататма, нашей жизнью, душой, если мы все предложим к нему, это, я говорю это потому, что что-то уже произошло в моей жизни, что-то я уже, какие-то вещи я уже получила, потому что когда я начала служить своему гуру Махараджу, я видела такие потрясающие изменения в жизни. Когда я начала лично служить, когда я начала лично развивать с ним отношения, когда я в общем служила, я там в ИСКОН много служила, еще где-то служила, да. Но когда лично с вайшнавом, вот с одним вайшнавом развиваем отношения, когда он видит служение, когда мы с ним общаемся, это совсем по-другому. Это совсем не так. Столько много различных реализаций приходит, столько много, Сышила Гурудев говорит, сколько много волшебства войдет в вашу жизнь. И так и происходит. Столько много волшебства приходит, столько много всяких различных ситуаций, когда мы видим руку Господа, когда мы видим руку Гурудева в нашей жизни. Это потрясающие вещи, потрясающим образом меняется жизнь. И все почему? Потому что мы находимся в истинной линии ученической преемственности, потому что Шрила Гурудев настолько великая личность. Именно поэтому у нас, и поэтому и вот столь великой личности, удивительные и потрясающие ученики.
Поэтому мы очень удачливы, когда мы приходим, что мы пришли именно в эту линию, что мы пришли именно к Шриле Гурудеву. Я чувствую, что всегда, он всегда обо мне заботится. Каждое утро, просыпаясь, я прошу и молюсь только о служении Вайшнава, потому что только в этом мы можем найти счастье, только в этом лично вот моя жизнь, но только в этом успешна, а больше ни в чем. Я вижу вот эту руку Шрилы Гурудевы, что он помогает. Он приходит во сне, он дает какие-то... он ведет. Потому что если... Да, я не ученица, никогда его не видела, никогда не касалась его стоп. Но если мы начинаем общаться с ним, если мы начинаем его молиться, он всегда это слышит. Он всегда помнит. Даже тех, кто никогда не касался его стоп. Потому что это живая личность, потому что он находится в сердце каждого. И каждого желания он слышит, у каждого сердца он видит. И в это нужно верить. Если мы будем верить, почему дети они верят, и у них они верят вот, у них есть эта чистота, они верят в то, что сбываются какие-то да, их желания. Так и мы должны верить в это, и все обязательно сбудется. Если мы верим, если мы молимся, если мы общаемся с вайшнавами, то все обязательно будет. Потому что эти вайшнавы, они необычные личности. Гари Кришна. Есть такие, которые пьют, колят, а потом переходят через чуть-чуть. О, Ермада, да? Правда. Занимаюсь то, чем в моей жизни проявился Гурудев, Шридхар Махарадж, мой возлюбленный Гурудев, по милости Нараяна Госвами Махараджа. Я была в Индии совершенно неподготовленная, совершенно ничего не зная ни об акте толком. Каким-то образом я туда попала по милости Кришны. И он меня привел в группу Санатану. Я познакомилась там с Нагари. Мы отправились, а нет. И у меня был момент, когда я осталась в комнате с Нараяна Госвами Махараджа. У меня что-то во мне такое произошло, как это кусок грязи отвалился, который я носила с собой в материальном мире, везде этот мешок злости, обиды, какого-то непонимания. И непонимание вообще, что я здесь делаю, для чего нахожусь, какие мои цели. И я приехала сюда, я вижу, что это какое-то трансцендентное место, если я сейчас могу его назвать этим словом. Но на тот момент я понимала, что что-то такое чистое стучится в мое сердце, и мне нужно открыть его. Я находилась в собственных каких-то мыслях, и Нараяна Госвами Махарадж вошел в мое сердце, вошел в тот самый миг, когда я служила, я убирала его комнату, я почувствовала какую-то связь с ним. И в этот же день, нет, через день я повстречала своего Гурудева, Шридхара Махараджа, моего возлюбленного, который просто своим потоком любви начал менять всю мою жизнь, все мое окружение, все друзья, которые у меня были, которых я считала друзьями. Я увидела, что это не искренние люди. Когда я стала знакомиться с преданными, видеть их сердца,
И слыша то, что они говорят, я поняла, что это то, что мне было необходимо в этой жизни. И моя благодарность, она, конечно, настолько еще маленькая, потому что сердце мое еще такое теплится еще, только свет вот чуть-чуть исходит из него. Но когда я общаюсь с вами, спасибо вам огромное, преданные, когда я сижу около стоп моего Гурудева, я понимаю, что в этот мир я пришла не зря. Спасибо за то, что в этом рождении вы рядом со мной, за то, что я имею возможность слышать и видеть вас. Благодарю Нараяна Госвами Махараджу, потому что это он меня привел к вам, везет меня и своей любовью озаряет всю мою дальнейшую жизнь. Все меняется вокруг. Я вижу своих коллег по работе, с которыми я могу разговаривать уже, источая любовь. Ничего не происходит, ничего такого я особенного не делаю. Я просто за эту любовь получаю, я ее отдаю. И люди вокруг преображаются. И они становятся радостнее. И вчера коллега пришла с моей работы, девушка. Откуда? Просто какие-то незначительная фраза о Господе, но душа, она же стремится к вот этому свету, к вот этому теплу. И я очень надеюсь, что мой путь бхакти, он будет... Я буду продвигаться на этом пути. Мне очень хочется, чтобы у меня все получилось. И чтобы у всех получилось у вас. Благодарю. О, Харе Кришна. Tomorrow, today ready tomorrow, okay? Okay, tomorrow. And she sees the telling tomorrow. She sees that here. Кришна, всем присутствующим, здравствуйте. Я только что с поезда. Добрый день, Ярослав. Простите, пожалуйста, я только с поезда. Я растерялась перед такой аудиторией. Я не знаю даже, что сказать. Немножко простите мои эмоции. Вспоминая Гурудева, мне очень сейчас недавно совсем был праздник Гундича Марджана. И вот перед этим праздником я как бы читала его катху 1997 года, еще когда Гурудев был в самом начале. И настолько была вот эта катха про эту лилу воспочитание, настолько она была сладостная и глубока. Просто она мне напомнила все те годы, которые мне посчастливилось быть рядом с Гурудевом. Вот эти моменты, эти мгновения, которые приливают милость каждую секунду в моей жизни. Потому что встреча с Гурудевом принесла очень многое в мою жизнь. Очень много изменений. У меня каждый, не то что год, у меня каждый месяц превращался не в один год, а в какие-то десятилетия. Я прожила с Гурудевом не одну жизнь, а много десятков, тысяч даже жизней. Когда приезжаешь на Картику, на Навадвипу, это совершенно меняется время. Вместе с вайшнавами ты попадаешь в другую реальность. И вот эта другая реальность мне только сейчас и спасает в моей жизни. Ничто не другое. Я понимаю, что у меня другого пути просто нет. Без Гурудева мне никуда. И вот вспоминаю катху Гурудева Гундича Марджана, он там говорил, что нужно очищать свое сердце, что там не было ни одного пятнышка, ни одной пылинки, ничего не было в сердце. Очищайте его харинам, святым именем очищайте, чтобы на трон вашего сердца могли прийти Радха и Кришна. Так вот, я такое кратенькое пожелание.
Я желаю всем вам в этой жизни очистить ваше сердце от этой грязи, наших анартх, апаратх, всяких неблаговидных поступков, всего, что в нашей материальной жизни, чтобы вы очистились, и к вам на трон вашего сердца пришли Радха и Кришна, и вы вкусили этот сладкий плод Кришна Премы. If somebody want spoke, you have to take tomorrow morning, okay? Oh, Hare Krishna. Guruji Maharaj, ki. Oh, now coming question, you know. Hare Krishna. Now coming question, why you are doing so much glory about Gurudev? Yeah? Gurudev, what you gave to us? Balki, sometimes you are maintaining Gurudev life, you give some donation to Gurudev. You know, sometimes you give some donation to Gurudev. But Gurudev, what you gave to us? Why? You are doing so much glory to our Gurudev. Why? Can we question here? Иногда мы задаемся вопросом, зачем мы так много говорим о Гурудеве, зачем мы так много прославляем Гурудева. Иногда мы еще и подавали же и пожертвования Гурудева, поддерживали Гурудева. Зачем мы это делали? So that in Nam Srestam Manumapi Satchiputra Atra Sorupam Rupam Tasya Grajam Urupurim Madhurim Goshtavashtim Radha Kundam Girivaram Mahoradhikam Madhavasam Praptar Jastrapatita Kripaya Sri Guruta Natosmi. Sri Guruta Natosmi. Natosmi. Yeah. So they are telling, first telling Nam Srestam. Gurudev, what he gave to us? First he gave this holy name. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. First Gurudev, he gave to this holy name. So before you are hearing, he said, Nam Srestam. He is telling, not Nam. This is the Srestam meaning, the topmost thing. So before you sleep, you are heard, this is the not Nam. What is this? This is the Nam Chintamani. Yeah? Gurudev has given to himself, he gave to Nam. You know? This is the not Nam. He is the Chintamani. Your Gurudev, Srila Bhaktivedanta Narayana Goswami Maharaj. Once he told, before I think, what Gurudev gave me? Only gave one jholi and gave this one mala. Yeah? What Gurudev he gave me? Only gave this thing Gurudev gave me. Gurudev told me, I am slowly chanting this holy name. You know? When you chanting this holy name, when slowly, you know, this pure name. You know, when I have any desire, I don't want any desire. Well, when I am chanting, and when any desire, I saw easily he fulfilled all my desire. Easily. Before the Gurudev had gave. But slowly, when this anarth movement, then I understand, oh, this is Gurudev did not give ordinary thing, you know. This is topmost thing. And chanting this holy name, then slowly, maybe you know, once Gurudev is the famous of whole world, you know. Whole world there came to Gurudev. Yeah, everyone telling Bhaktivedanta Narayana Goswami Maharaj ki. You know, everybody. Well, what is this glory? How I am so glorious whole world? Gurudev telling only this holy name he doing glory in the whole world. So Gurudev first he gave this holy name. This is the Nam Chintamani Krishna Chaitanya Rasa Vigraha. He is the full of ras, he is the full of consciousness. Purna, he is the completely, you know. Suddha is the pure. So Abhirnatvat Nam Namine. Gurudev not gave this name, he gave to himself. Krishna he gave to Gurudev. So telling Nam Srestam. Gurudev gave the holy name. То есть в этом стихе, начиная со слов Нама Шрестам, описывается то, что за что мы благодарны своему Гуру, что он нам дал. Нама Срештам. Нам дал высшее святое имя. Это самый великий дар, который подарил нам Гурудев. Гурудев рассказывал, вот, когда я получил посвящение своего Гурудева, я подумал, ну что мне Гурудев дал?
в результате этого посвящения. Ну вот мешочек и бусики. Ну что за этим находится? Но теперь, когда я уже повторяю это святое имя, я понимаю, что за этим всем находилось. О том, что святое имя, оно действительно чинтамани. Вот мы слушали вчера о том, что такое чинтамани. То, что исполняет любые желания. Еще говорят, даже повторяешь святое имя, что-то промелькнуло тебе, что-то нужно для служения. Как оно легко воплощается в жизнь, все эти желания. Я теперь понимаю, что Гурудев, он настолько великий, что он подарил чинтамани. Он подарил чинтамани, оно исполняет любые желания. Чайтанья Раса Виграха — это святое имя, оно полно сознания, высшего сознания, божественного сознания. Оно всегда совершенно, оно всегда вечно, и оно не отлично от Кришны, это сам Кришна. Вот это и есть тот великий дар, который мы получаем от Чакуру. Yes, so telling him, they gave him what he gave. Well, not only gave holy name, he gave to Sriman Chaitanya Mahaprabhu, Nityananda Prabhu. He gave to us Navadvip Dham, you know. If did not come to Gurudev, how understand who is the Mahaprabhu, who is the Nityananda Prabhu, what is the Navadvip Dham? He did not understand this thing. Yeah? He gave to this, gave to Nityananda Harida, meaning he gave to Mahaprabhu, meaning is the, he gave to us this Swatadeep, he gave, you know, the Navadvip Dham, meaning he gave to telling Radha Kundam Girivaram Ahoradhikam Madhavasam. He telling Asu Girijaj Govardhan. If did not come to Gurudev, how you understand this Giriraj Govardhan? What is the Giriraj Govardhan? He is the Haridasa Bharjya. And also he gave to us Radhikang Madhavasam. He also gave Radha Krishna Prem. Now you are hearing the name of Radharani Krishna. But how you are, from where you are hearing this thing? From this Gurudev. If Gurudev when came, then you are understand what is the glory of Krishna, what is the glory of Vrindavan Dham, what is the glory of Srimati Radharani, what is the glory of this gopis, manjaris, you are telling so many things. Where are you listening to this thing? When we are came to Gurudev, see Gurudev he told to us everything, you know, Gurudev told everything. If did not Gurudev not come to Gurudev, how you understand this thing? Yeah? So, telling Tam Gurum Natosmi, telling I am doing upper to Oven Sreshtu, this is Gurudev Lotus Feet. Итак, что же подарил нам Гурудев? Он же подарил нам Чайтанью Махапрабху, подарил нам Нитянанду Прабху, он подарил нам Радха Кунду, Шьяма Кунду. Откуда бы мы об этом услышали, узнали? А он нам это подарил. Он подарил нам Гирирадж Гавардар, он подарил нам Раду и Кришну. Именно поэтому я и предлагаю ему свой поклон, и свой земной поклон. So telling, when came to Mahaprabhu, yes, then can understand what Mahaprabhu want, gave to us. So, Premananda Thakur telling, you know, Brahma Virinchira Bhachita Je Prem, Jagate Phalita Dhali, Kangale Paya Khaya Nachila Bhajaya Kartali. When somebody came to Mahaprabhu, Mahaprabhu what he gave? Who is love? Brahma, Shankar, Uddhav, Narad. Who is prem? They are also, you know, hankering about this prem. But when come to Mahaprabhu, this Braj prem, he easily gave this Braj prem. So when came to Gurudev, when understand this thing. So you are so much in depth to Sri Gurupada Padma Yuhari. Он подарил нам читание Махапрабху. Читание Махапрабху – это самая величайшая личность. Шправа, Шива, Нарада. Они ведь так мечтали о Врадже Бхакти, о Врадже Преме. Кто мог это их удовлетворить желание? Только лишь Шри Чайтанья Махапрабху. Гурудев нам подарил Чайтанья Махапрабху. So you are came to, you know, you are came to Gurudev. You know, Bhaktivedanta Narayan Goswami are came. So, our Gurudev is the Swarasik devotee, you know.
Everybody tell how Gurudev the Rasik devotee. When we are kept Gurudev, we are listening to so many Braj pastime. You know? When you come to Vrindavan, so you are listening to so many Braj pastime. Nice, nice. This Braj Kirtan, Braj Harikatha, Braj. You know, when going 1 month, this is the Vrindavan Parikrama, Navadvip Parikrama, when you go, always Gurudev telling, always Braj pastime is the unconditional, always flowing this lotus face is the Mahaprabhu pastime, Radha Krishna's pastime. So Gurudev, when you came to Gurudev, and when you heard to this Braj Katha, so our heart came some greedy. Oh, you know, even attend, so Gurudev telling, no, first you have no, what is our goal? What is our goal? Then you can do sadhan. If you don't know our goal, how you can do sadhan? So, minimum Gurudev to come to Gurudev, now you are understand what is our goal. Our goal is the Braj Prem, Mahaprabhu Prem is the our goal. So, Gurudev, you get to this thing, Gurudev. Наш Гурудев, он был Расика Вайшнава. Из него всегда из уст сочилась раса. Враджамандалу Парикраму он не делал, Навадвип Парикраму не делал. Он всегда рассказывал о сладостных играх Враджа, сладостных играх Рады и Кришны. Мы так благодарны Гурудеву за это. И so Gurudev he gave to us, you know, minimum he gave to first you know our aim and object. First you know what is our goal. И Шрила Гурудев всегда говорил о том, что прежде всего нужно знать о цели, и тогда твои усилия будут называться саданой. Если ты не знаешь о цели, это невозможно назвать саданой. So our Gurudev, you know, Maharaj, what is the name of your Gurudev? What is the name of your Gurudev? What is your name of your Gurudev? What is the name of your Gurudev? Shishimatokinath Narayana Goswami Maharaj. What is that? Yeah? Yeah. So, Gurudev name is thus love, Nithilla Pravishtam Vishnu Padashtotara Satasri, Sri Srimad Bhaktivedanta, Srila Narayana Goswami Maharaj ki jai. You know, try understand one thing. When anybody asks him, what is your Gurudev name, first thing is that he cannot tell to anybody. You know, first. For the unqualified person who have no some to love affection to your Gurudev, this is the not rule. You can tell to your Gurudev's name. This is the first rule. То есть после того, когда Махарадж спросил, кто ваш гуру, он говорит, нужно знать первую тайну, первый секрет о том, что вы не можете говорить об имени своего гуру всем встречным, всем людям. Только лишь в том случае, когда достойный перед вами личности находится. So if you telling, if you saw there are so much greedy to Gurudev, he has some love affection to your Gurudev, that when you are telling your name of Gurudev, not direct telling, oh, Narayana Maharaj. No, this is a very bad, you know, very, this is the offense. Yeah? So necessary, Nithalila, Pravishta, you know, like this folding your hand. How? Folding your hand, and Nithalila, Pravishta, Vishnupad, Ashtodara, Satasri, Sri Srimad, Bhaktivedanta, Srila, Narayana Goswami Maharaj, not Narayana Maharaj, Narayana Goswami Maharaj. Yeah? Not direct telling Gurudev name. This is the rule. Yeah, this is the, you know, this is the some Vaishnava etiquette. Yeah? So his name is the Bhaktivedanta Srila Narayana Goswami Maharaj. So what is the meaning Narayana? No? So Nar meaning is telling the ras. The, you know, Narayana. Yeah? Nar meaning the ras, yana meaning who is the embodiment of a whole ras. Narayana. Nara meaning nar meaning ras. Ayana meaning who is the embodiment of all ras. So his name is the Narayana. Итак, вы можете называть имя своего учителя в том случае, когда перед вами человек, который
который расположен Шрилу Гуру, благоприятно расположен, и он симпатизирует Гурудева, он жаждет у него сорти. Вы знаете, что он любит вашего Гурудева. Вот в этом случае тогда очень уважительно, почтительно, со сложенными руками произносится имя Гуру. Ятерила Правишна, Умишнапада, Шатарашата, Шри, Шима, Шила, Бхактивиданта, Нараяна, Гасвами Махараджа. А не просто так, Нараяна Махараджа. Потому что если сказать Нараяна Махараджа, ты совершил оскорбление своему Гуру. Потом Махарадж сказал... Что значит имя Нараяна? Да, что обозначает имя Нараяна? Наря обозначает раса, Айна обозначает резервуар. Махарадж сказал воплощение расы. То есть Нараяна — это тот, в котором находятся все расы. Yeah, so, Shrita, maybe who is listening to Harikatha from Gurudev, and they are know how Gurudev is the full of rasa, who is listening to Harikatha. So, nar, another meaning is the, nar meaning is the jnan. Yeah? Ayan meaning, who is the ever debatable of all knowledge. Yeah? So, who is the listening to Harikatha Gurudev, always Gurudev telling new pastor, not any old. Anytime you listen to Gurudev Harikatha, Далее, нар обозначает знание, и, соответственно, нарайна обозначает кладезь знания. И мы знаем, те, кто слышали Шрилу Гурудева Харикатху, что Харикатха Гурудева была всегда новой и привлекательной. То есть, когда вы Гурудева не спросили, это всегда было по-новому. Ayana, nar meaning all human being. Yeah? Ayana meaning who is the take shelter to all human being, who is the gave shelter to everybody. So this name is the Narayana. Like this he also gave to shelter all. Who is the anybody is coming and anybody came to Gurudev, he didn't ask oh, who is the your Gurudev? You know? He did if anybody came to Gurudev, he gave to shelter to everybody. I can cut everybody listen to Harikatha and as much possible I can try and help to you. So Gurudev, through Gurudev coming so many Bhakti Vedanta Srila Swami Maharaj disciple, Srila Bhakti Pramod Puri Goswami Maharaj disciple, Bhakti Jivar Janardana Goswami Maharaj disciple, and see so many Srila Gaurav Govinda Maharaj disciple, so many person that came to Gurudev. And Gurudev gave to everybody shelter, no? Everybody he gave to Harikatha, everybody helped to the spiritual life. Итак, Шрила Гурудев, нар обозначает также и люди, живые существа. И нараяна обозначает тот, кто дает прибежище всем живым существам. То есть Шрила Гурудев был способен всем помогать, всем давать прибежище. Кто бы к нему не приходил, он никогда не спрашивал, кто твой гуру. Он помогал, принимал всех и помогал всем одинаково, наравне. Именно поэтому его называли, его зовут Нараяна. Yeah, so Gurudev was so much of glory of Gurudev. Yeah? Time is over. You know, your project, you are ready your project? Yeah, yeah? Almost. Does it exist? Huh? But I didn't completely translate to something I can say. Yeah, 10-15 minutes again. Hare Krishna, Hari Bol. I'm going to translate what I'm telling. You can translate what I'm telling you. Сейчас Махарадж попросил, что время заканчивается, есть немного времени, и я продолжу тогда говорить в следующую сессию, да существует ли Бог. What I tell you? I did not tell anything about it. You said now time is over and you are... Yeah, so I tell you something else. Hare Krishna, this project, you know this project. Hare Krishna, take a mic. This project for, you know, this is not for old devotees who are already came to spiritual life. This is the not for this with the already came. This project is the now still who is the did not came to this spiritual life, you know. For them this is the project.
how he can, when go preaching somewhere, somebody then asking, are you saw God? Then what can give answer? Yeah? Then this class is the, does God exist? This is the, this class. How, what you can give to answer to them? And how somebody, some atheist, but from atheist to how you bring the spiritual life for this class? То есть эти лекции, они предназначены на... This mic become little bit some high. Эти лекции предназначены для совершенно новых людей, которым нужно все показать, обосновать, все сделать наглядным и логичным для того, чтобы они приняли это. Hare Krishna. You know? Don't know anything. Hare Krishna. This class, okay? So, maybe you are now, you heard this Prabhu doing this kirtan, Nitai Guna Amar Mani Amar Nitai Guna Mani. You know this kirtan, Lochan Das Thakur is telling, Nityananda Prabhu, he go to door, you know, he go to door, and what he doing? He catch to everybody lotus feet, you know, he catch to everybody lotus feet telling, oh, Amare Kiniyalo Bolo Gaur Hari. You know, himself, Nityananda Prabhu, go to door, cast to everybody lotus feet. Well, once you can tell, Nitai Gaur Premanande Hari Hari Bo. Well, Amare Kinyala, meaning, if you want chanting this Mahaprabhu's name, then I can completely sold to you. You know, you can buy to me. You know, Nityananda Prabhu, go to door. So this is the order of Mahaprabhu, to go to door and begging. What is begging? Hare Krishna, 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 Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, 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 Hare Hare. So Nityananda Prabhu, this is the, you know, so this is the order of Mahaprabhu. So you are try how you are preaching some new people from this project. Nityananda Prabhu, собственно, лично ходил по домам и касался стоп всех людей и просил, чтобы они повторяли имена Горы. Он говорит, если повторите имена Горы, то я вам продам самого себя. И Махарадж говорит о том, что нам тоже нужно ходить по домам и просить людей, чтобы они повторяли Хари Кришна. Understand? We can, you can 10-15 minutes, you can say this class that does get exist. This is class. А в чем секрет фокуса? Почему картинки-то действуют? Чего? В чем секрет фокуса? Почему эти картинки действуют? Вот секрет. Секрет фокуса заключается в том, что там я не очень... Спросить. А вы можете перевести его? Why this class is so successful? Why this picture is so successful? He's asking. Это мой диск. Твой все откроет. Контекстный меню откроет. Твой пирог работает. Не тайгу на мане амар? Но, но. Now they are setting the project now. Создать слайд? Что нажимается? Показ слайда в воде. Это наверху самое, видишь, на верхней.